Господа, приехал на дачу, привез плитку. И угадайте, что вот это? Это клей наведенный. На объекте замесил полное ведро и быстрее сюда. Там вот такая плитка, 1600 квадрат. Сейчас уложим быстренько. Место я уже подготовил в прошлый раз. Все разметил. Это начало плитки. Вот черточку все поставил. И как все пойдет. Также взял полностью на всю стену. Но стену сейчас не будем укладывать, потому что мне нужно только уложить на пол. Потому что я не знаю, как она будет держаться в такую погоду. Хотя уже плюс 5 у нас. Я думаю, будет все нормально. Но все же перестрахуемся и уложим только на пол. Уже поставим печь, а потом уже за печь. Плитку будем приклеивать к стене прям к этим блокам. То есть не будем штукатурить на эти блоки, а уже по плитке будем выравнивать стену. Ну что, господа, готово. Вот такая плитка. Как она будет смотреться с полом. Пол тоже темный. Верх будет светлее, конечно. Вот так. Я самое интересное это не рассказал. Заказал-то вообще другую плитку. Была вот такая плитка. Структура дерева темная. Прождал ее 4 дня. Так и не привезли. Привезли другую, вообще светлую. Сказали, темной нету. Я говорю, нахера тогда ее привезли. И пришлось взять вот эту. Кто не смотрел, это кварцевый ламинат. Home Expert. Кстати, кому интересно, это плитка Греция. Сертификат. Клей, как видно, просох. Все хорошо. Это даже поджало. Не отскочило. Значит, будет работать. Будет держаться. Эта серия будет состоять только про печь. Поэтому не стал делать влог. А более информационную и понятную. Печь ставлю впервые. Также брал всю информацию со всех источников и выбирал более понятные и лучшие варианты для себя. Давайте еще раз напомню, что за печь. Печь-камин, термофор, Аляска базальт. Есть просто Аляска. Чем отличается Аляска от Аляска базальта? От того, что Аляска базальт имеет теплонакопитель, и туда укладываются камни, кирпичи, либо еще какой-то теплообменник. То есть, когда печь остыла, от камней еще исходит тепло. Печь весит 74 килограмма в незаряженном виде. Камней можно нагрузить до 50 килограмм, но это будет уже потом. Сперва нужно установить. Сейчас мы ее перетраканим вот туда. Сейчас нужно печь положить на бок и открутить от нее деревянные подножки. Выставил посередине плиток. От стены я взял 20 сантиметров, потому что у меня здесь вообще будет просто плитка, наклеенный керамогранит, поэтому 20 сантиметров достаточно. Если у вас сейчас это все накрываю, там карандашом все отметил, и выпиливаю по лагам вот это вот отверстие. Теперь смотрите, у нас получается посередине. Здесь будет у меня короб. Я его закрываю, делаю воздуховода. И когда я буду топить, у меня в 2 комнаты будет уходить тепло. Снизу сейчас я прикручу лист гипсокартона. Примерно 1,20 на 1,20 м, как у нас плитка. И может далее сделаем декоративку там темного цвета, либо еще какой-то. Далее можно этот гипсокартон отделать какой-то декоративкой, либо просто покрасить. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Here's a road, Jack. Don't you come back no more. What you say? Here's a road, Jack. Выпилил гипсокартон. Сейчас нужно профиль вот здесь закрепить, чтобы прикрутить вот эту штуку. Не напрямую гипсокартону, а подложить все-таки. Вот на этом начинается монтаж проходного узла. Закрепил профиль. Сейчас снимаю вот эту пленку. Сейчас по чайной ложке, очень плохо снимается. Сейчас вот сюда я уложу
вот этот базальтовый лист. Стоит 600 рублей в Люрахе. Специализированных не знаю. Я взял в Леруа Мерлине в отделе камины, печи, вся херня. Вот таким образом я уложил. Режется очень хорошо, легко ножом. На ощупь такой прикольный. Как снег хрустит. Все, вот так вот, чтобы лишнее не торчало. Если что торчит, а можно обрезать. Сейчас начну сразу собирать дымоход. У нас трубы сэндвича. И одна труба обычная, без сэндвича. Так положено. Потому что самое первое, это самое горячее. Там первая должна быть без сэндвича, чтобы она отдавала жар, тепло, а потом уже более остывший воздух проходил выше. Также, если сразу поставить просто сэндвич, то он там со временем весь сгорит и придет в негодность. Вот она, первая труба. Она из нержавейки. Печь черная, она из нержавейки. Сейчас скажешь, почему не черная? Черные дымоходы делаются только из оцинковки. Это не настолько надежно, но я нашел уже краску, которая стоит там 600 рублей, она до 1000 градусов, и монтажники, я уже общался с монтажниками печи, они, говорит, красили даже у одного монтажника дома, так уже 2 года ничего не облезло. То есть, возможно, не исключено, что вот этот дымоход я покрашу все в черный после отделки. Специальный герметик для соединений дымоходов и заделка стыков в каминах. Кто-то говорит, что нужно, кто-то говорит, не нужно. Опять же, лишним, господа, не будет. Можно промазывать. Вот здесь вот обязательно. Сейчас одеваем, промазываем. Соответственно, шибер и все остальные места тоже промазываем им. Вот такой герметик стоит 300 рублей. Соединил обычная труба, шибер и переход теперь на 200-й сэндвич. Сэндвич что внутри, что снаружи у меня нержавейка. Есть дешевые варианты, здесь нержавейка, здесь оцинковка, но я взял все нержавейку. Здесь 1 мм, здесь 0,5. Есть дешевле, обращайте внимание, что они пишут 0,8 мм. Есть такое. Чуть не повелся, чуть не купил. Не знаю, хорошо или это плохо, но думаю, чем больше металл, тем лучше. И труднее будет повести от жары этот металл. Снимаем защитную пленку. Смотрите, какой момент. Швы здесь есть сварные. Ставьте их к стене, чтобы не видно было. Ну а кверху юбку. Блять. Смотрите, как здорово смотрится юбкой. Все, вообще ни щелей, ничего. И, кстати, чуть не забыл, для тех, может, кому интересно, я сэндвич скручиваю на саморезы ПШС. Вот такие со сверлом. Так, ну что, находимся сверху, теперь на 2-м этаже. Вот так выглядит проходной узел. И теперь нужно все деревянное изолировать. Мы будем использовать базальтовый утеплитель и керамзит. Вот такой базальтовый утеплитель. За него тоже я что-то немного отдал. Даже 1000 рублей нету за 2 квадрата. Отрезал по кругу 1 моток. И второй прям просто для фиксации. Сильно набивать не надо, чтобы тоже было пространство. То есть, видите, он должен тепло отдавать. А если вы его сильно прижмете, он будет перегреваться. То есть все в меру. Все, вот так подкладываем. И степлером, просто степлером отрезал ГВЛ. И сейчас мы его вот так прикрутим. И все. С этой стороны делаем то же самое. Вот эти места доски, тоже полосочку утеплителя, чтобы изолировать. И все. Сейчас ставлю вот такую. И всякие остатки, обрезки вот тоже снизу покидал. И сейчас в этот короб мы засыпем вот тот керамзит. У нас, кстати, будет 2 проходных узла. Вот такой проходной узел у нас получился. Никакого экрана защитного, отражающего здесь не будет, потому что это все потом спрячется в короб. Еще вчера я бы порадовался снегу, белому, пушистому, парящему прямо с неба. И мы рты раскрыли, и мы так стояли, чтоб снежинки на язык ложились и таяли. Мы хотели мало, мало ли, что мы недалеко, чтобы мама не ругала, загоняя нас домой. Чтобы мой друг протянул руку, если вдруг со мной беда и никого вокруг. Еще вчера я бы присел на полосе, да пробежался босиком по этой утренней росе. На небе тучи, а мне мама повесит до кучи на шею ключик, чтоб не потерял на всякий случай. Еще вчера мои мечты были гораздо шире. Что же с нами приключилось в этом жестоком мире? Сделал такой сгиб.
Надо покупать, господа, кронштейны, я так понял. Так, нашел нащельник металлический, загнул, прикрутил его, пока будет так. Сейчас все, убираем утеплитель, размечаем. Сейчас уровень принесу, выставим по уровню, все разметим и начнем сверлить. Обратите внимание, я отвел в сторону, потому что мы выходили четко в центр конька. Мне это не надо, это некрасиво. Все, выпилил. Дымоход закрыл, естественно. Сейчас проходной одену и трубу сразу выведу. И уже будет видно, что дальше делать. Как там подпиливать, не подпиливать. Но должно быть аргонально. Сейчас берем вот этот базальт и вот так на степлер пристреливаем. Изолируем вот эти доски. Так, ну а сейчас одеваем мастер флеш. Сталь мастер, фирма у меня. Здесь вот будем все промазывать. В эту часть мы тоже положим утеплитель базальтовый, но это уже изнутри мы будем запихивать. Закрепили мастер флеш, прибил его на кровельные гвозди и сделал два контура мастикой, то есть внутри и вот тут вот по наружке. Может быть, потом сверху положу мягкую кровлю. Посмотрю сейчас, как будет снаружи смотреться. Так все обмазал, чтобы вода не затекала. В принципе, на этой крыше у меня не образуется скопление снега. Но мало ли, вдруг где-то вот здесь будет зацепляться. Так, ну и также коричневую краску возьму и потом подкрашу вот эти гвозди. Лазить легко и просто по этой крыше, очень. Она не скользкая. Сейчас берем полтинчик, который у меня остался, наращиваем его. И у меня выше конька получается где-то на 70 сантиметров. То есть сейчас 20 сантиметров это мало. По ГОСТу вообще 50 сантиметров от конька. И вот получится у меня 70. Будет аргонально. Вот это я понимаю чинчинарем. Сейчас, наверное, такая тяга будет. Ну что, сейчас финалочка. Вот этот узел весь изолировать. Утеплитель прям обматываю один слой. Мне мастер флеш и все дырки тоже этим утеплителем. Проволочкой зафиксировал его, чтобы он не разматывался. Ну и здесь сейчас делаем сюда вот коробушку, сюда коробушку и насыпем керамзит. Вот эту доску сейчас изолируем. Так как это этаж мансардный, здесь тоже все прохожу базальтовым утеплителем. Везде все, господа. Подготовим печь и сделаем первый розжиг. Сегодня нужно ее обжечь. При первом запуске печи очень воняют. Вот это все обгорает, а потом все замечательно. Немножко попользуемся, а потом уже обязательно заложим сюда камни. Покажу, как сюда укладываются они. В чем еще прикол? Здесь можно разогревать и готовить. Вот зарядил нормально сейчас топку, и видите, дым идет. То есть это начинает обгорать. Открывайте окна, двери, и пускай выветривается это все. Ну какова красота. Так, есть режим долгого горения. Это вот эту заслонку закрываете и, видите, начинает тлеть. Открываем на все. Пускай обгорает. Как я и мечтал, хотел установить здесь печь, чтобы так вот сидеть зимой, смотреть вдаль, думать о хорошем и наслаждаться теплом. Я думаю, эта цель достигнута, исполнена. Ну а теперь нас ждет здесь уборка, электрика. Каждый раз будет что-то здесь меняться, происходить. Что, дамы и господа, давайте подведем итоги. Печь 25, дымоход 30, плюс всякие утеплители, 35 тысяч выходит. На пол керамогранит взял на 8 тысяч, но это вот задняя стенка. Ну, в 60 тысяч можно уложиться. А на этом, господа, все. Всех обнял. Спасибо, что смотрели, и ждем теперь дальнейшего ремонта здесь. Господа, на этом не закончился видеоролик. Время 21:40, практически 22. Звонок.
типа, привезли Квикдек. Но привезли его давно, не было моего номера телефона, почему-то не передали, заказывали Квикдек. Водитель не местный, район у нас Автозаводский, а он искал адрес Автозавод. Он подъезжал на СНТ Металлургу, охранника спрашивал, где здесь автозавод. Его посылали на ВАЗ, соответственно, он ехал на АвтоВАЗ, и моей улицы там не было. Он ехал обратно, и он не понимал, куда ехать. Но сейчас жду Леху, будем разгружать. Время 10 часов. До 11, наверное, все справимся. Так, получили 50 квадратов здесь, господа. Не знаю, цвет навряд ли передам сейчас, но вот такой. Прикольненький.